Всем привет! Это снова с вами мы, Freezer Workshop, и у нас в гостях Никита. Ложал саксофон, позор, ушел дирижер. Я до создания этой группы сделал татуировку On Fire в огне. Круто. Ну да, это как-то странно, типа, мне кажется, это же судьба. Судьба. Да, Группа абсолютно полностью ваша, то есть вы уже абсолютно не вообще. зависите ни от кого. Только мы. Круто. Состав, я слышал, прежний остался полностью. Те, кто разрывали страну, они остались прежними. Круто. Да, и мы еще прикалывались, что у меня фамилия Горюк. Ага. Горюк горит в огне. Да, кстати, да. Отлично подходит. Какой твой любимый клип, Никит? Мой любимый клип, Да. Ну вот и ваш клип. Именно ваш. один из наших, да? Да. Наверное, «Отпусти». В каждом клипе я что-то делаю экстремальное. Там были обезьянки. Они на самом деле были дикие. Обезьяны дикие? Но они прям, да, сильно дикие. Потому что 2 раза подрались на мне. На руках, когда они у тебя сидят, это очень жестко. Типа, они так рвут руки, что ж нужно их сдерживать. И очень больно и неприятно. Никит, ты не устал от шоу-бизнеса? Ничего себе. Устать от шоу-бизнеса? Серьезно? Я же впрягся туда. Ты уже не представляешь жизни без этого всего движения? Естественно. Чего вы хотите достичь в дальнейшем вот, в формате группы «Огонь»? Дима, ты же знаешь меня не первый год. И ты знаешь, чем я болею и чем я живу. И, в принципе, достичь невозможного, наверное, это была бы самая первая цель. А так, в принципе, мечта, она для того и мечта, чтобы быть несбыточной. Ну, какие-то, может быть, планы там на будущее? Конечно, планируем. Новые клипы, новый альбом, новые песни. Круто. И все по-новому. Никит, расскажи, насколько влияет стрижка на твою жизнь вообще в целом? Обязательно нужно хорошо выглядеть всегда на концерте. И ты всегда делаешь это прям, даже не знаю, чрезвычайно круто. Ну, ты говорил, вот, что для тебя важно в первую очередь выглядеть хорошо для своих поклонников, а не для себя лично. Это да, потому что я их уважаю. Если бы я их не уважал, я бы, наверное, превратил себя в дерьмо. Никита приходит стричься, когда у него уже волосы лезут в глаза, он говорит, мне мешает, надо стричься. Или концерт, говорит, не могу ж так выйти. Скажет, что кто это? Ты знаешь, Дима, самое главное регулярно. Регулярно и четко тебе. Дима, ты обратно из меня делаешь мальчика. Да. А я так хотел быть мужчиной. Можем кабриолет тебе в следующий раз сделать. Хорошо. Это когда разобревает не по бокам, а Открытый? сверху. И уже такой волосы зачесываешь с бородой. Нет. Пожалуйста, этого не нужно. Огонь. Вот так вот я буду выглядеть все время. Потому что здесь меня причесал Дмитрий. Да ладно, мы Во все равны. Фризере. Да, это лучшая парикмахерская в Киеве. А может быть и в Ты стране. где-то стригся еще, кроме А нашей? может быть в мире. Да. Вот так хреново было. Я думал, что ты только у нас стрижешься, и говоришь, что это самый лучший парикмахер. Да. Оказывается, он еще где-то стригся. Да. В общем, ребята, мы постригли Никите прикольный андеркат. Ему идет, потому что максимально плавный переход, меньше нужно париться с укладкой. А Никита может ходить 2-3 месяца и вообще забыть о том, чтобы подравнивать ее. Йоу. Поэтому подписывайтесь на наш канал, ставьте большой палец вверх и до новых встреч!